имеет компактную конструкцию. Органы управления поддерживают как в эту сторону, так и в эту. Для того, чтобы зарядить Senapan mesin ringan 5,45 RPL-20 akan segera memasuki pasar. Sergei Ursumtsev, Kepala Perancang Kepedulian Kalashnikov untuk senjata kecil, mengatakan kepada wartawan di Patriot Park, batch pertama diproduksi untuk diserahkan kepada pelanggan untuk tes militer, katanya Sabtu 10 Agustus 2024. Senapan mesin akan dimeningkatkan dan memperluas kemampuan tempur unit Angkatan Darat, pasukan lintas udara, marinir, dan unit pasukan khusus Rusia di garis depan. Senapan mesin memungkinkan untuk membuat kepadatan tembakan yang tinggi karena penggunaan pita dengan kapasitas 100 hingga 200 putaran. Didesain dalam dua versi dengan panjang 590 dan 415 mm. RPL-20 dirancang untuk mengalahkan tenaga kerja, tembakan, dan kendaraan musuh. это модернизированная винтовка «Рекорд». А винтовка «Рекорд», как известно, была разработана на базе боевой винтовки. Допустим, и в данном случае мы показываем старт проекта по ее модернизации. Основные элементы: дульная резьба, безложевая конструкция с эргономики в части элементов удержания спусковой рукоятки, приклада и так далее. Помимо этого, под эту винтовку был разработан полимерный магазин. Этот магазин полностью совместим со стандартом винтовки СВД, но в данном случае он, соответственно, вписан в габариты карабина «Рекорд». Более подробно готов ответить, если будут. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.